Спецназ отважных уничтожил врага и захватил опорный пункт ВСУ на Лиманском направлении, об этом в новом репортаже военкоров из зоны спецоперации. Группировка ОО продолжает выбивать противника из Лиманского района ДНР. В ходе наступления на Лиман группа спецназ уничтожила очередные позиции ВСУ. Трупы противника и трофеи в наличии. На этот раз страны Запада поставили для армии России 122-м боеприпасы зарубежного производства для гаубицы Д-30 и самоходной артиллерийской установки 2С1 «Гвоздика».